श्री गणेशाय नमः। श्री राधा कृष्ण चरण कमलेभ्यो नमः। श्री गुरु चरण कमलेभ्यो नमः। अखंड मंडलाकारं व्यापुतं येन चराचरम् तत्पदं दर्शितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः। तस्मै श्री गुरुवे नमः। वंशी विभूषित करानवनीरदाभा पीताम्बराधरुणबिम्बफलाधरोष्ठान् पूर्णेन्दुसुन्दरमुखादरवीन्द्रनेत्रात् कृष्णात् परम किमपि तत्त्वमहं न जाने। कस्तूरितिलकं ललाटपटले वक्षस्थले कौस्तुभम् नासाग्रे वरमौक्तिकं करतले वेणुकरे कङ्कणं सर्वाङ्गे हरिचन्दनं सुललितं कंठे च मुक्तावली। बोली सद्गुरुदेव भगवान की जय। गुरु परंपरा की जय। जय जय श्री राधे। Today, studying astrology also is very good day. I'm not Согласно astrologer, but астрологическим consulting. транзитам, сегодня тоже хороший день, говорит Гуру Махарадж, говорит, это не я говорю, астрологи сказали. Therefore, I want to share with all devotees my desire, И сегодня я my хочу поделиться со всеми преданными моим желанием сокровенным and my destiny, и моей судьбой, собственно my говоря. goal. Это то, что привело меня сюда, в это рождение. I offer my whole life to God. Я действительно всю свою жизнь посвятил Богу, посвящаю Богу, предлагаю Богу. I left my family, Я relatives, свою friends. семью, своих родственников, своих друзей. When I was in the university, I have everything, but after completing university, I left everything. И I еще fully у меня было все, были друзья, знакомые, с которыми поддерживала отношения. Но после университета я полностью от всего этого отказался, от такой жизни. not I created this desire myself. God create this desire Это by не me. означает, что я сотворил себе или придумал это желание. Это сам Господь через меня сделал это. Desire is like this, like not. I will tell that I want this. It is not right.
Если я сейчас God скажу, что я хочу это будет неправильно сказано, это не будет неправильная формулировка. according the Shastras, if we tell I want this, means ego telling. Потому что Not согласно шастрам, если вы говорите «я этого», каждый раз ваше «я» это будет разговор вашего эго. Ваше эго хочет этого, если вы говорите «я хочу». God give me this desire. Господь дал мне это желание, Бог дал мне это желание. By the mercy of God, God wants to build 108 Lord Ramchandra temple. Not Ramchandra, Krishna, both is same. И вот по милости Бога как бы пришло вот это желание построить 108 храмов Господа Рамачандры. Но, собственно говоря, не только Рамы, но и Кришны. Это будет одно и то же. We will, maybe God will build that temple. There will Lord Ramchandra also and Krishna also in some temple. И возможно даже, что в одном храме будут спокойно, скажем, соживаться и Господь Рама, и Господь Кришна. Такое тоже возможно. Easy to say this, to build 108 temple. Это так легко сказать 108 храмов. It is not a small job. It is very not big job, biggest job. Но это большая работа. И даже не большая, а огромная, огромная работа. Without God mercy, it is impossible. И без милости Бога это невозможно. Impossible have no chances for possible. Невозможно не иметь шансов перед возможностью. If God wants, so it is not impossible. It is nothing, very easy. И если Господь чего-то хочет, то для Него нет ничего невозможного. Все становится легко осуществимым. This thought by the God comes in my mind before 1 year. Эта мысль Богом была вручена мне как бы в мою голову, в мой ум где-то год назад. Not 1 year, maybe 9 months before. И может быть даже 9 месяцев назад. One day I was chanting very deeply about Ram mantra. Я однажды читал очень глубоко в медитации Рам-мантру. I remember that day was Navami, Ram Navami. Это был день Господа Рамачандры, Рама Навами, когда он родился. That Ram Navami, I was doing very deep chanting, Ram, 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 Ram. Then my round was complete 108. Then this thought comes in my mind, I need to do Lord Ramchandra's preaching. И вот когда Not было only preaching. 108 кругов этой Рам-мантры, вдруг пришло осознание того, что мне надо проповедовать про Господа Раму, о Господе. И не только проповедовать. I listen some voice, not Я preaching. как бы Big голос preaching. такой говорила, что не просто проповедь, а большая проповедь, должна быть большая проповедь. Preaching should not only in the India, И all вот эта over the world. проповедь должна быть не только
в пределах Индии, а полностью во всем мире. I'm really sharing my life to you. Действительно, я сейчас делюсь с вами, и приятно это делать, что вы слушаете и понимаете, о чем я говорю. Потому что Гуру Махарадж сейчас I have сокровенным. I have not much I have many contacts in Indian peoples, but I have not contact out of Indian foreigners people. Потому что, говорит, в Индии действительно у меня много знакомых, контактов, что касается Индии, да, но с иностранными людьми, с людьми из-за границы, с иностранцами у меня не так много контактов, не так много знакомств. And I have only one contact of Krishna Priyadhara. Ну да, и как бы в то время это только со мной Гуру Махарадж контактировал. So one day I tell to her about this mission. She told, "Oh my God, it is not a small job. It is very, very big job. How is this possible?" I told to her, "I don't know how is possible. This thoughts comes in my mind." И тогда She told, "Maybe this И тогда Кришна on your Приядхара сказала, это very не good." маленькая работа, это огромная работа. Если кто-то занимался хоть когда-либо строительством, тот, наверное, знает, что даже построить дом, это стоит трудов, а тут дело идет, речь идет о храмах. И я сказала Гуру Махараджу, что действительно, это как это возможно, 108 храмов, ну, и как бы, учитывая 108, это сколько же надо строить каждый год, да, то есть это огромная работа. Then I'm thinking people do much job their all life in the when he becomes like 60 70 years old, then he prepared only one house, only Да, one house, their all life job. да, обычно же это получается до 60, до 70 лет можно приготовить или как бы построить, выстроить только один дом, да, ну как бы что обычно делают люди в этой жизни. I was thinking I need 100 life. И тогда надо, наверное, 100 жизней, говорит Гуру Махарадж, для того, чтобы осуществить это. Но если такая идея была заложена, да, то есть Богом для этой души как миссия, ну, тогда пути Господни, как говорится, неисповедимы. Конечно, есть надежда, что это осуществится за одну жизнь, но может быть миссия и на несколько жизней. Такое тоже может быть. Поэтому я, конечно, поддержала Гуру Махараджа во всем этом, потому что это действительно это великая миссия. Then I sleep at night, but all night I didn't sleep. I was thinking about this. How is possible? Because it is really impossible. Yes. И вот говорит Гуру Махарадж, я ночью, когда спал, вернее, не спал всю ночь, а как бы обдумывал, как это можно сделать, как можно это осуществить, потому что в действительности это невозможно. Ну, это можно сказать, какие-то фантазии, да, когда тебе приходит что-то, и ты думаешь, ну да, вот так. А для того, чтобы они стали реальностью, необходима энергия божественная, благословение. Shastra says, when you have some problem, so you should share with your Guru Maharaj. В Шастре говорится, если у вас есть какая-то проблема или вас что-то тревожит, вы всегда должны поделиться с вашим Гуру Махараджем. I was thinking that if I will go to my Guru Maharaj will laughing so much. Not Guru Maharaj, Guru brothers also will laughing. Говорит сейчас наш Гуру Махарадж, что я подумал, если я пойду к своему Гуру Махараджу, как он будет смеяться, наверное, а все мои гуру-братья, ну просто, наверное, обхохочутся с такой идеей, что вот их гуру-брат будет строить, собирается построить для Господа Рамы 108 храмов. If I will tell to Guru Maharaj, I want to build
one temple, so it is good. Okay, you can. But 108, Guru Maharaj will look first time like me. Мгм. Говорит, если я приду к своему Гуру Махараджу и скажу, знаете, дорогой мой учитель, я хочу построить храм. Он даст мне благословение, скажет, хорошо, молодец, давай. Но если я приду и скажу ему, я хочу построить 108 храмов, ну, он, наверное, очень удивится. И вот таким вот взглядом, как сейчас Гуру Махарадж нам показал, окинет вот меня этим взглядом и подумает, все ли хорошо. Then I think that not good to go Guru Maharaj, better to listen their lecture. I will receive some my answer from their lecture. И тогда я не набрался смелости идти напрямую в то время к Гуру Махараджу своему, а подумал, я буду слушать его лекции сейчас. Я послушаю лекции своего Гуру Махараджа, и обязательно ответ придет. Потому что у нас всегда есть связь с нашим гуру, да? Ученики всегда в тесной связи с гуру. Then I start YouTube and I started lecture. Стал смотреть на YouTube лекции. Guru Maharaj was preaching, telling about his Guru Katha. И в этот раз была катха про его Гуру Махараджа. Его Гуру Махарадж рассказывал о своем Гуру Махараджа. So Guru Maharaj was preaching about his Guru lecture. His Guru has one ashram. И в это время, в этой лекции, Гуру Махарадж проповедовал о своем гуру, рассказывал о своем гуру и про то, что у него был ашрам. In this ashram was coming some people, but there was no money, no food, nothing was there. В этот ашрам сходились люди, там были люди, приходили в этот ашрам, но там не было ни денег, ни еды, ничего не было. This story Guru Maharaj telling on YouTube is their Guru Maharaj story. Understanding? Yes. Это Гуру Махарадж, нашего Гуру Махараджа, рассказывал о своем Гуру Махараджа, как это все происходило. So this ashram was no food, no money. They have only one ashram. Вот этот ашрам, собственно говоря, это было как одно строение, да, то есть где люди жили, куда они не собрались, но там не было ни денег, говорит, ни еды, ничего не было. Then Lord Krishna, Ramchandra goes to some guy who lives in Delhi in his dream and told to him, go this ashram, there lives some sadhu, give him some food. И вот случилось так, что Господь Рамачандра пришел в сон одного человека, одного молодого человека, который жил в Дели, и в этом сне Господь сказал ему, найди вот этого саду и, пожалуйста, дай ему еды. And he shared that dream to their wife. So this dream, I don't know where is this ashram. This ashram I understood, I see as my dream is this ashram is in Vrindavan. So should we go in Vrindavan? Their wife told, we should go, but how we will find? Then he told, okay, we will try to find. Let's go. They put some like raw material food in the car and they comes to Vrindavan. И представьте себе, что вот этот человек, он потом поделился своим сном с его женой и говорит, что мне делать? Скажи мне, пожалуйста, подскажи, посоветуй, потому что я вот увидел в своем сне, что Господь Рамачандра приходил ко мне и сказал, что я должен поддержать ашрам. Этот ашрам в Вриндаване, он как бы со сна было это понятно. Но он говорит, ну как я найду этот ашрам? Я понятия не имею, что мы должны делать.
Так он начал советоваться со своей женой. Так, и где наш Гуру Махарадж? We don't hear you, can't hear you. They moved from Delhi to Vrindavan morning 7 o'clock. They И вот prepared он, their car and reached to Vrindavan 10 o'clock. 10 o'clock till 5 o'clock they finding that ashram and that Maharaj. представьте себе, они с утра, с 7 утра поехали, покинули Дели, и в 10 утра уже были во Вриндаване, и потом до 5 вечера они как бы по Вриндавану ездили, искали этот ашрам, где найти этот ашрам. Then Guru Maharaj, my Grand Guru Maharaj, talking with Lord Ramchandra 12 o'clock because 12 o'clock was time of noon prasadam, lunch time. Мгм. И вот в 12 часов дня, когда как раз эти саду принимали прасад, это как раз обеденное время, когда они это делают, этот Гуру Махарадж, который является Гуру Махараджем, Гуру Махараджа, нашего Гуру Махараджа, как он говорит, дедушкой моим, потому что если нашего Гуру Махарадж, его гуру есть отцом, то это был следующий за ним ведущий, то есть как дедушка его, Гуру Махарадж. Он разговаривал во время прасада вот этого обеденного с Господом Рамачандрой. That time I was living with my Guru Maharaj in my Guru Ashram. И в это время он жил в ашраме своего Гуру Махараджа. Then this story before 60 years old. Эта история где-то 6 лет тому назад произошла. Then Guru Maharaj, 6 or 60? Sorry, 60? 60. Не 6, 60. Я услышала 60, 60 лет назад, потому что думаю, действительно, если говорится о дедушке Гуру Махараджа, то это не 6 же лет назад. I'm telling this story when it happened. I listened this story when I was in my Guru Ashram before 1 year, not I was 60 years before. Yes, now understood. Потому что Гуру Махарадж нам уже перед этим сказал, что в это время я жил в ашраме своего Гуру Махараджа. 60 лет назад он же не мог там жить. Он говорит, я просто услышал эту историю, когда жил там. Then Grand Guru Maharaj told to Ramchandra, listen, Rama, I have no money, I have no food. Listen, I will not eat any food and I will not eat anything else. I will offer you water and I also will drink that water. Same. Stop eating. И тогда вот этот вот Гуру Махарадж, дедушка по этой линии, да, парампары нашего Гуру Махараджа, когда разговаривал с Господом Рамачандрой, он сказал: послушай, Господь Рама, ты видишь, что у меня нет ничего, ни денег, ни еды, и я не могу тебе ничего предложить. Вот есть вода, я, отказываясь от любой еды, от любого приема пищи, я буду предлагать тебе воду и буду сам ее пить, как прасад. He offer water and he drink water and he in the noon time he sleep. И вот представьте, этой воды, и потом в это обеденное время он ушел на обеденный сон. Они обычно в Индии, там большая жара, все спят днем. After then, that guy reached to that ashram evening 8 o'clock before dinner. Представьте, этот молодой человек, о котором мы слышали ранее, из Дели, который на машине приехал, чтобы найти ашрам, добрался таки до этого ашрама, нашел его. Это было около 8 часов вечера, то есть уже было время ужина. Then Grand Guru Maharaj
listen to him all story. Lord Ramchandra goes his dream and he told everything. Then he goes to Ramchandra. What happened? Did you cannot stay without eating one more day? And he laughing. You И arrange тогда, everything. и тогда, и тогда так было интересно, этот Гуру Махарадж услышал всю историю от этого человека, который приехал с Дели, что вот он увидел Господа Раму во сне, что тот сказал, что надо его накормить, этого саду и так дальше. И тогда Гуру Махарадж это все понял и говорит Господу Раме, говорит: Господь, ты даже один день не можешь пробыть без пищи, тебе вот необходимо сразу же покушать. Когда я тебе сказала, что буду тебя поить одной водой, ты сразу же послал вот человека, который должен тебя накормить, ну, собственно говоря, и меня тоже, потому что он принимал это как просад. And then after that food, Guru Maharaj told that Grand Guru Maharaj receive every day something new. Now Guru Maharaj have 70 ashram. И вот представьте себе, что с этого дня как бы началось такое разрастание, процветание этого ашрама, потому что сначала это был этот человек, который предложил еду, потом как бы появились еще люди, и сам ашрам тоже начал расти, процветать, и появлялись новые и новые ашрамы. И сейчас говорит Гуру Махарадж, что есть 70, yes, 70? 70. Why Yes. more than 70? Maybe И даже, 80, наверное, 90. больше, чем 70, говорит, может быть, даже 90 ашрамов. And that day he started to distribute food. That distribute food is going until now. И вот в этот день они начали распространение просада, распространение вот еды, освященной пищи, и это как бы такая вот их акция продолжается по сегодняшний день. Они кормят людей. In our Guru Ashram have every day maybe 200, 300 people take prasadam. Not only one ashram, all ashrams. И вот говорит, в нашем гуру ашраме, не только в том, где жил наш гуру Махарадж, а во всех ашрамах гуру Махараджа каждый день кормят людей. И непосредственно вот как бы в том ашраме, где он жил, это приблизительно 200-300 человек каждый день могут получить просад. I listened this story on YouTube from my Guru Maharaj. I become so happy. Then I told, I receive answer. No need to go Guru Maharaj. И вот когда я услышал эту историю из канала YouTube от своего гуру Махараджа, с его лекции, наш гуру Махарадж говорит, я понял, что мне не надо идти к гуру, спрашивать его, я получил свой ответ. Как мне быть с моими желаниями? This 10-minute, 5-10-minute story, I receive answer. Вот And I это sleep. небольшая история, которую услышал, буквально 5-10 минут занимала эта история, но все ответы были получены. И после этого Гуру Махарадж говорит, я мог спокойно уснуть. Next morning I wake up. Some people send me some invitation from Bangladesh for Srimad Bhagavatam preaching. И вот как раз на следующее утро, как только, говорит, я проснулся, знакомые люди прислали приглашение для того, чтобы проповедовать в Бангладеш. There was very big organization. I think 100,000 people was present in this lecture. Very Это, big. наверное, 10 тысяч людей было, присутствовало на вот этих лекциях, которые собирались там, потому что там был такой фестиваль, как Кумбхамела, наподобие вот того, который проходит в Индии. Это было организовано в Бангладеш. This like a program was not only some society, some city, was all countries program. И эта программа занимала не только как бы территорию какого-то города, где проходил этот фестиваль, эта программа, а это проходило по всей стране. То есть такого грандиозного размаха. In this organization was present
prime minister, chief minister, many minister, all their country's people. И как бы уровень был такой, что на уровне глав государства это все проходило, как премьер-министры, его все министры, как бы заместители, все это организовывали и присутствовали на программе, организованной And I этими was chief guest высокими in this людьми. organization. И вот наш Гуру Махарадж, он тоже получил приглашение на вот этот фестиваль, на эту программу, и делал там свои лекции, делал там яги, они ждали его, чтобы как квалифицированного брамана, чтобы он сделал яги. Это я уже It was, говорила, я то, что знаю. it was first sign from Lord for me. И это был по-настоящему первый знак Господа для меня. Because I have so much fear. How is possible? How is possible? So he showed me some sign. Look, И потому что на самом-то деле как бы страхов или каких-то сомнений достаточно много всегда, да, вот если мы пребываем в человеческом теле. Но Господь показал этот знак, посмотри, вот есть возможность, есть путь, которым можно двигаться. Bangladesh government gave me NSA security. Тогда правительство Бангладеша для Гуру Махараджа предоставило полностью личную охрану, потому что там же, вы знаете, с Пакистаном были сложные ситуации. И я тоже, кстати, волновалась, когда вот Гуру Махарадж сказал, что он должен ехать в Бангладеш. Думаю, там так неспокойно. Он говорит, мамочка, все хорошо, потому что там будет личная охрана, которая предоставила правительство Бангладеша для того, чтобы защищать духовных людей, защищать тех людей, которые задействованы в этой программе. Before Bangladesh, I have not money and I was not connected with also money because I live in Guru Ashram. So I had that money I give to my Guru Maharaj, my Guru Ashram, everything. И сейчас Гуру Махарадж говорит, что перед этим у меня не было вообще никаких денег, и с деньгами я даже не имела никакого контакта, потому что жил в Гуру Ашраме, а там, понятное дело, что полностью все проживание, полностью все питание, это все как бы обеспечивается, ты только служишь, да, то есть и за это все получаешь, вот. А тут необходимо было организовать поездку, ну и в поездку тоже что-то, ну то есть как бы полностью всю эту организацию взяла вот это организация, которая делала эту программу. After then, I come back Calcutta. Then I go Jagannath Puri first to take darshan of Jagannath. И вот когда вернулся Гуру Махарадж из Бангладеш, Калькутту, потом он первым делом поехал в Джаганнатха-Пури для того, чтобы получить даршан Джаганнатхов. Then I gone Kapila Deva Muni Tapasthali where did Kapil Dev their sadhana Ganga Sagar. И It's a вот very big holy place. очень-очень святое место. Если вы знаете, слышали эту историю про Капила Дев, это тоже проявление Господа, да, именно то место, где он делал свою личную садхану. Then I gone receive mercy of Jagannath, then Ganga Sagar, then Ek Chakra, Nityanand birthplace, Ek Chakra. 8 чакр — это место Нитьянанды, тоже получается спутника Господа, когда Господь в Чайтанье приходил. И вот по этим всем святым местам Гуру Махарадж совершил паломничество и получил даршан. Then I reached Mayapur and I did all Navadip Parikrama. И потом поехал в Майяпур и осуществил Навадвип Парикраму. Это на Гаура Пурниму, это весной уже случилось. I stay in Navadip, Mayapur 1 month. И вот в Майяпуре на этой Навадвип Парикраме Гуру Махарадж был на протяжении 1 месяца. After then I come back to my Guru Ashram.
Then after Guru Ashram, I receive seva of that ashram, И после того, как, that temple. как только он вернулся в свой гуру ашрам после этой парикрамы, его отправили на служение в этот ашрам, в этот храм Банки Бихари на Радхакунде, где сейчас Гуру Махарадж служит, сразу же после того, как он сделал это паломничество. I ask blessing from my Guru Maharaj give me blessing, and then I comes to Radhakund, and Guru Maharaj told me one thing. Да, и тогда, говорит, я попросил благословения у своего гуру Махараджа, могу ли я покинуть вот ашрам и служить на Радхакунде в этом храме. Он дал свои благословения и сказал, да, иди. Without asking me anything, Guru Maharaj told me, your all desire becomes a fulfill. Try to do more and more chanting. И вот, говорит, не спрашивая меня ни о чем, мой гуру Махарадж сказал, все твои желания будут осуществлены, а то, что от тебя требуется, это старайся больше и больше произносить имен Бога, то есть воспевать святое имя, читать мантры. Before, when I was going to Bangladesh, I goes to my Guru Maharaj to receive their mercy. Then Guru Maharaj told me, I told to my Guru Maharaj, I want to go Bangladesh for preaching for 7 days. Give me blessing. I can say something, little bit words about God. He told me, not only Bangladesh, go all over the world and say many words to all people. Джай. И когда, говорит наш гуру Махарадж, я пришел перед поездкой моей в Бангладеш к своему гуру Махараджу для того, чтобы попросить его милости и его благословений, сказал, что, пожалуйста, благословите меня, чтобы я проповедовал о Боге в Бангладеше. Гуру Махарадж ответил, не только в Бангладеш ты должен проповедовать о Боге по всему миру, по всему миру. То есть дал такие благословения. So by the Guru Kirpa, I understood very well. Guru Maharaj gave me very big blessing. I come to Radhakund. Что на самом-то деле Гуру Махарадж дал очень сильное мне благословение. После этого все значительным образом поменялось. Получилось служение на Радхакунде в храме. And on this period was coronavirus was going on. И в этот период как раз начался пандемия, начался карантин с этим коронавирусом, и как бы границы были закрыты, и до сих пор еще продолжают. I came this temple March 22 night, 23 March morning started lockdown. Yes, потому что 2 марта как раз Гуру Махарадж как бы пришел в этот храм, причем вечером, да, а 23-го начался карантин. Then after Natali living in that house, so that house owner told to Natasha, now is coronavirus, you cannot live here long. So I told to her, if you want, she told me, and I told to her, we have some room in that temple. If you want, you can stay. И тогда преданная из Украины Наташа, когда она жила в доме, и на коронавирус они не могли там оставаться долго, поэтому Гуру Махарадж предложил ей жить в храме, потому что там есть... Many people was in Vrindavan. That house owner take them out from their house. I called them at our temple. Please come here and live here. Их как бы собственники этих домов, где они жили, их просто выставляли как иностранцев и не позволяли им больше жить, поэтому Гуру Махарадж пригласил их жить, предлагал им жить в храме. Before was very bad condition in India. No one hotel not allowed to anybody. No one house owner to allow to anyone for living. Many people was on the road.
That time I called to many people for ashram. И потому что в это время даже гостиницы закрывали свои двери для иностранных туристов, ну, по причине этого вируса, и много людей оказалось просто на улице. Поэтому Гуру Махарадж предлагал всем как бы жилье в храме, потому что там есть комнаты для гостей. And the same lila happened here with me. И потом еще одна лила случилась. That time, me and Natasha, I think I don't know, some more people also was there, but me or Natasha, I remember, was here in this temple. В этот период жили какие-то еще другие люди, говорит, я не помню, но вот Наташа это и Гуру Махарадж. That time, I have around $600-700. I spent all money in temple because when I came here, nothing was here. No sitting for some bed sheet, bed, mattress, no nothing for in the kitchen. I bought everything from market. I spent my all money. И I все have no money, zero. I am pity. какие накопления были, пришлось потратить, потому что в этом храме, в этом ашраме не было даже сидений, чтобы сидеть, не было никаких на кухне приспособлений, да, для того, чтобы что-то сделать. И пришлось идти в магазин и потратить как бы все деньги для того, чтобы привести более-менее в порядок этот ашрам и сделать его пригодным для жизни. Temple has very bad condition. If you will touch on wall, there is some electricity, some current. You cannot touch anywhere. So I change all electricity here. Электричество были какие-то оголенные провода, что нельзя было прикоснуться к стене, могло током ударить, и поэтому пришлось как бы всю эту проводку менять, все это электричество как бы приводить в порядок тоже. I take this money from my parents. И сначала Гуру Махарадж говорит, я взял деньги от своих родителей. Then after I take some money borrow from Natasha also. Потом взял деньги и от Наташи тоже, одолжил у нее. Then one day I have not money and I need to buy some food for kitchen. That day I told to same this story I told to Krishna. Listen, please, Bihari. И тоже, когда уже не осталось никаких денег, и надо было покупать еду, я начал разговаривать с Кришной тоже так же, как тогда разговаривал этот гуру-дедушка, да, то есть как бы послушай, Бихари. I have no 1 rupees. У меня How нет ни can I buy anything for you? I don't want to ask you from like as a beggar for my father, from some friends here, there. I will not do because I'm your servant. You are my boss. И я начал просить у Кришны также деньги, что, вернее, не у Кришны деньги, а рассказывать ему ситуацию, что я не могу быть попрошайкой, я не могу просить эти деньги или у друзей, или у этих людей, которые остались в храме, вынужденно закрыты на этот карантин и живут здесь по нужде. Я не могу просить этих денег у своих родителей, но ты же хочешь кушать, Кришна, чем мне тебя кормить? Then I told to Natasha, tomorrow I will not any food. I will drink only water and I will offer only water. You can stay without food with me. She told, yes, I also can. И тогда сказал, что если мы не будем ничего предлагать, я буду пить только одну воду, и эту воду буду предлагать Господу. Then at the night time, Natasha told me, Nilmani, some European people send me 100 euro for this temple. И тогда Наташа, она украинка, но живет в Германии со своим молодым человеком. И вот, говорит, на ее карточку ее друзья переслали 100 евро. Именно для храма, зная, что она живет в храме. Потому что молодой человек остался в Германии и переживал тоже за нее. Then I remind that lecture my И Guru тогда, Maharaj. говорит, я вспомнил именно лекцию своего Гуру Махараджа.
Now this Leela is started. Эта лила опять началась. So really, after that days, every day I receiving some donation. Every day. И после этого действительно каждый день начались какие-то donation, начались пожертвования. I offer prasad 30 people every day, morning, evening, morning, breakfast, lunch, dinner, all time. 20-30 people come stay every day. Предлагался просад утром, днем и вечером для людей, которые и жили в храме, и которые заходили в храм. Before I know only Krishna Priyadhara, and in this 6 months, I knows our all people. Now I have 150 more people. What is this? Just tell me, please. Сейчас уже больше 150 человек, которые присоединились к миссии Гуру Махараджа. I doesn't know who you, Oksana, who you are, where you from. I doesn't know how you come to me, how I reach to you. What is this? This everything Leela. И вот, например, Оксаночка говорит, я не знаю ни кто ты, ни откуда ты, но ты уже со мной, ты следуешь за мной, и это действительно, что это может быть? Это может быть только лила. Then now God is showing me slowly, everything will be possible. И вот действительно с Господом медленно, постепенно, но все может быть возможно. On Guru Purnima, not Guru Purnima. After Guru Purnima, I goes to my Guru Maharaj and I told to my Guru Maharaj my all desire. Guru Maharaj, I want to build 108 temple. И вот на Гуру Пурниму я все-таки пошел к Гуру Махараджу и сказал про все мои желания, что я хочу построить 108 храмов. Guru Maharaj told, what Guru Maharaj answered me, you know? И что он ответил, вы знаете? He told me, it is very good. You can and Это you очень will. хорошо. Ты можешь, и ты должен, и ты это сделаешь. And how, you know? I asked him how. Do more and more spiritual practice, non-stop. And your all desire becomes fulfilled. И Гуру Махарадж ответил, делай больше и больше твоей духовной практики, и тогда все твои желания исполнятся. Not Guru Maharaj told me, how is this possible? It is big job, this, that. He told me nothing. Just he told me, everything is possible. Do more and more practice. Your bhajan will be strong. Everything will be come to you. Гуру Махарадж не ответил, как это сделать или каким способом, да. Он сказал, просто делай, продолжай делать твою духовную практику и делать ее все больше, больше и больше. И вот тогда все желания исполнятся. Then I ask mercy from my Guru Maharaj. Guru Maharaj, I have not sannyas until this moment. So what should I do? He told me, I give you initiation and soon you will have sannyas. You can do initiation to people. И тогда Гуру Until Махарадж this moment, my Guru Maharaj have Гуру Махарадж сказал, что я тебе даю инициацию и вскоре дам посвящение в саньясу, то есть в монахи, и именно дал благословение на то, чтобы давать инициацию для того, чтобы иметь посвящение в традицию учеников. My Guru Maharaj have very big. They are my Guru brothers who has sannyas, who is 40 years, 50 years, 60 years, and they have enough money, enough everything. They have many ashrams, but Guru Maharaj didn't give them permission to give initiation. It also big mercy they give me this opportunity.
Сейчас, говорит, у моего гуру Махараджа есть очень много учеников, просто очень много учеников. Он известный гуру Индии. И вот среди этих гуру-братьев нашего гуру Махараджа есть люди по 40, 50 и 60 лет, которые уже саньяси, и у которых есть достаточно денег, говорит гуру Махарадж, и ашрамы у них есть свои, но разрешение на то, чтобы они давали инициацию, чтобы они проводили посвящение в традицию, гуру Махарадж не дал им. А для Нилмани гуру Махараджа он разрешил это сделать. So everything is possible in this world from Guru Kripa. Guru Kripa is God Kripa. На самом деле все возможно в этом мире с гуру Крипа. Гуру Крипа — это милость нашего гуру. Милость гуру решает все. То есть если она есть, если она проливается на нас, то с этой милостью мы можем творить добрые дела, можем служить Богу, можем служить преданным. From Guru Kripa, I reached to here. Вот благодаря гуру Крипе, благодаря милости своего гуру, я вот здесь, я достиг того, где я сейчас нахожусь. And nowadays I'm following fully to my Guru Maharaj. I'm trying to do more and more my spiritual practice until Я, morning till night, continue non-stop. сейчас я стараюсь, говорит, удовлетворить моего гуру. Это основная наша задача каждого из нас, каждого из учеников. Мы ученики нашего гуру, наш гуру Махарадж ученик своего гуру. И удовлетворение гуру — это наша задача, это наша обязанность. И если гуру говорит, что надо усилить свой баджан, усилить свою личную садану, то вот гуру Махарадж говорит, я стараюсь проводить духовные практики с самого раннего утра и до позднего вечера. Ну, вы знаете и помните, что сначала идет сева, идет служение на алтаре, потом наши ягьи, потом разговоры с преданными, потом опять же надо укладывать божеств спать на дневной сон, потом у нас вот сейчас предложение дип светильников или вечерние ягьи, потом какая-то лекция катха, потом еще гуру Махарадж успевает на парикраму, на Гавардхан, и это как бы изо дня в день. Это как бы действительно очень плотный график. So now, before my Guru Maharaj also has nothing, but nowadays my Guru Maharaj has 50,000 cows. Сейчас 50 тысяч коров у гуру Махараджа, у его гуру Махараджа. То есть у него очень много гашал, вот этих коровников по всей Индии, и он известен тем, что защищает этих коров, то есть как бы постоянно, даже когда вот висят бигборды там по Индии, во Вриндаване, гуру Махарадж изображен с какой-то там коровкой, вот именно та направленность его, которая больше всего проявляется в его вкусе. Now Guru Maharaj feeding 50,000 cow, and I think 2,000 workers also. И где-то это, наверное, 2000 работников, которые должны обслуживать такое количество коров, а может быть больше или меньше, конечно, ну, как бы так, Гуру Махарадж говорит, я думаю, что это где-то так, потому что необходимо, чтобы кто-то служил коровам. Guru Maharaj told me when I come to my Guru Maharaj, I have no 1 rupees. My Guru Maharaj also has no rupees, but Ramji give this everything. I'm doing this job. И говорит, ну когда-то Гуру Махарадж тоже не имел ни одной рупии, не имел ничего, но Господь Рама дал ему все. Guru Maharaj spent some $1 million, I think, twice a month for cows. Это, Maybe yeah. наверное, $1 миллион на все эти коровы тратится, говорит Гуру Махарадж, потому что их такое количество необходимо поддерживать. 1 million
rupees. Guru Maharaj spent 1 month for cow. Это получается где-то 1 миллион рупий в месяц на коров идет Гуру Махарадж. Where from coming this money? И откуда God knows everything. Guru Maharaj really получается? doesn't know where from coming this money. Даже Гуру Махарадж не Maharaj знает, always tell Ramji doing this everything. Ramji doing откуда this everything. приходят эти деньги. Эти Really деньги, Ramji doing this everything. People потому что cannot do. Господь Рама делает это все. Человек не может столько всего сделать. Это только по воле Божьей. When Prabhupada also started this spiritual practice, so he also was very poor. He has also not money. И You know когда about Prabhupada story? знаете историю святого Шрилы Прабхупады, у него тоже не было ничего, он тоже был очень бедный, ну, в плане, что денег у него не было для того, чтобы начинать это движение. И потом все появилось. He has not any disciple. У него даже не было никаких учеников, мы это тоже знаем, что пока он не поехал за границу, в Индии у него даже не было посвящений. По-моему, было только 1 или 2 ученика, которым он дал посвящение в Индии. И все его ученики были, ну, сначала в Америке, потом по всему миру, да. When people comes to Prabhupada and ask to initiation, Prabhupada give them initiation on the same time. But now ISKCON has so much rules. Before was when Prabhupada was there was no much rules because it was the starting of ISKCON. Во времена Прабхупады он давал инициацию всем желающим, причем в одно и то же время, как только они спрашивали, как только они к нему приходили, он давал им инициацию. Сейчас наш Гуру Махарадж говорит, что в ИСККОН существуют другие правила и очень строгие правила. So now I'm thinking that I want to group this everything. Let this going on because this life is very short. This life is 100 years old. Nobody cannot live in the 100 year. Maybe 70, 80 people have died. И вот сейчас Гуру Махарадж говорит, я хочу дать рост этому всему, потому что на самом-то деле продолжительность жизни в Кали-югу, она не такая длинная. Человеку отвелось 100 лет, но люди не живут по 100 лет. Обычно это 70-80, и потом они умирают. And I'm asking because many people is here, 30 people is present also now. So please give me some suggestion how we can develop this this way. Это говорит, у нас сейчас есть 30 человек, даже сейчас в нашей конференции, в нашем разговоре, поэтому я прошу вас вашего какого-то, ваших мнений, да, что вы думаете, как можно продвигать эту миссию, как можно сделать это We все. can do more and more preaching of Lord Ramchandra. Нам необходимо распространять святое имя, проповедовать про Господа Рамачандру. Preaching is the most important. Preaching, when people do preaching, then after people know about the Lord Ramchandra, who is this Ram, then after people will think about Ramchandra, then they will have some kinds of attachment and love with Ramchandra, then they will think about Ramchandra. Проповедь на самом деле это основное. Мы все должны проповедовать, мы все должны рассказывать о Господе Раме. И тогда эта мысль как бы западает в умы людей, и они начинают думать о Господе Рамачандре, привязываться к Нему, выстраивать с Ним отношения. I don't know I'm right or not. I think preaching is the first important. Я, говорит, не знаю, прав я или нет, но по моему мнению, проповедь это самое важное. Нам необходимо Because рассказывать. from this preaching, we can add to people and do everything only from preaching. Мы должны
это имя передавать людям, должны распространять святое имя. Только проповедью можно это сделать, да? And really, our life destination or of our life is holy name. It is true. И это по-настоящему правда, что как бы правильное направление нашей жизни — это святое имя. Только со святым именем в Кали-югу мы можем спастись. Это единственное решение, как путь, которым мы можем вернуться обратно к Богу. Holy name is like a money. Святое How имя — much это money you как деньги, например, если это переводить в какие-то категории материального мира, то люди копят деньги, да, то есть они собирают вот деньги, и в этом их сила, да, если в материальном мире соизмеримо, то в духовном мире это святое имя, и мы должны его тоже копить, мы должны его тоже больше и больше произносить. we have this money like this Indian rupees, Ukrainian grivna, rasan, rasha, ruble. This money will work in this world. When we will die, we cannot take this money ourselves, but this spiritual holy name, we can carry this name with us. И вот представьте себе, что да, вот в мире существуют разные валюты. Если это в Индии, это рупии, в Украине гривны, в России рубли, в Америке доллары. Но когда мы покидаем наши тела, то все то, что мы накопили, мы с собой не заберем. А вот святое имя, сколько раз мы это произнесли, сколько мы восхваляли Бога, это мы можем взять с собой. Это есть вот эти наши духовные деньги, если можно выразиться такой аллегорией, которые всегда будут с нами. So all country have their own money, understanding? India have their own money, Ukraine have their own money, Russia have their own money. Like this money will you can spend in this particular country. This country that paradise have their own money. This money is holy name, is working everywhere, И all вот universe. во всем нашем мире сейчас существуют разные валюты, но это как бы каждая страна имеет собственную валюту. Да? Если она в Индии одна, в Украине другая, в России третья, эта валюта, то в духовном мире именно святое имя есть той единственной валютой, которая принимается и которая там в обиходе. So Которой нам... we should try to do more and more preaching. Поэтому нам необходимо проповедовать святое имя. Мы должны стараться делать это. Мы должны задействовать как можно больше людей, да, чтобы они пробуждались, чтобы они получили это святое имя и получили в итоге спасение. And today, this Tejasvi also created one group on YouTube. И сегодня наша Танюша, Татьяна Теджесви сделала канал на YouTube, и есть ссылка. Танечка уже загрузила 2 видео. Это видео из Шарат Пурнимы, когда вот была большая ягья вместе с приглашенными браманами, когда мы делали ночью. Помните, вот это, когда Господь Кришна начинал свою расу лилу с гопи в рощах Вриндавана. И видео, когда мы кормили, ну, я имею в виду мы все, потому что мы, собственно, совместными усилиями это сделали тоже, кормили девочек, когда мы кормили девочек в храме, это видео тоже сейчас уже есть в YouTube на этом канале. И если подписаться на него, то вам будут приходить сообщения, когда появляется новое видео нашего Гуру Махараджа. Я думаю, что это будут вот какие-то катхи, лекции, которые мы проводим обычно в это время. А может быть и отдельно будут записываться лекции, то есть как это будет все продвигаться, посмотрим, как Господу угодно, так и будет. So please, I also have some request to all devotees. I don't know because I have not much knowledge about this preaching. So please give me some suggestion
what should we do? Not only me do, you it is not only my job, this your job also, because you also is connected with me. И вот сейчас Гуру Махарадж говорит, что у меня есть большая смиренная просьба ко всем вам, не только к моим ученикам, а всем тем последователям, которые идут за мной, которые участвуют в ягьях наших. Это большая миссия, это большое дело, поэтому я прошу и вашей помощи, и вашего какого-то решения, как можно это сделать, как можно это осуществить. As example, like mm, this is a stone. In this stone have 100,000 kg weight. I cannot take this alone. I need some help. Therefore, I am asking help. Please help me. If you will help me, so I can do this easily. И, например, вот это камень, который там весит столько-то, ну, я в паунсах не очень разбираюсь, потому что вы же знаете, что в Индии и в Англии там меры веса совсем другие, вот, ну, имеется в виду очень-очень тяжелый камень. Я этот камень сам не могу поднять, но если мы вместе его будем поднимать, это будет возможно. Поэтому любую большую работу, миссию, да, если ее делать сообща, и если делать ее вместе, то она осуществима, она будет сделана. I am not asking money like you give me money, I will build temple. Not like this. Because this money is not a small money, so big money, so much money. Я не прошу у вас денег, дайте мне денег, я построю храм, потому что на самом-то деле это не маленькие деньги, это очень большие деньги, чтобы построить даже один храм. Разговор не об этом. It not be complete in 1 2 year. It need, I think, 50 60 year. So everything will go slowly, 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 step by step. Это не дело не на 1 год, не на 2, да, то есть как бы, но постепенно, постепенно, медленно, но уверенно это можно сделать. So everyone is so intelligent more than me. So please think and ask to your internal God. Everyone have God here. So they God will give you answer. What should we do? Then we can do this job quickly, grow up this job. И сейчас, говорит Гуру Махарадж, вы все разумные люди, вы, может, более умнее даже меня. Пожалуйста, спросите своего внутреннего Бога, потому что в каждом из нас внутри живет Бог. Спросите, что я лично могу сделать в этой миссии, чем лично я могу быть полезным. И Господь обязательно даст вам ответ. И потом сообща мы можем это сделать и продвинуть эту миссию. Money alone will not help in this project. This project needs some system. Сами по себе деньги, они здесь не помогут в этом проекте. Это должна быть система, это должно быть устройство, как это сделать. So please try to make some system, because many people is here, discuss to each other and try to make some, start to make some system. This system needs some time, 5 years, 10 years, 20 years. Slowly, slowly it will be started. Вот это можно Some начинать, some когда making system. вы сначала общаетесь друг с другом, потом со своими, может, там, знакомыми, друзьями, да, и это превращается в систему, когда эта миссия начинает продвигаться, начинает расти. I'm doing pray to God. Я молюсь And Богу, I ask enough blessing for you also. и я And всегда you try to do little bit this job, because behalf from you, I do more and more practice. потому что от имени вас я делаю очень много практик, очень много молитв. Я молюсь за вас всех. А вас прошу сделать вот эту работу, да, распространить святое имя, быть в этой миссии. Because I also have this human body, I cannot do everything.
This big job need big people, big mind, big system, big everything. И So я же please нахожусь сейчас, try to Гуру Махарадж говорит, я сейчас нахожусь в человеческом теле, и, как всегда, понятно, что возможности человеческого тела, они ограничены. А это большая миссия, это большая работа, и для этого требуются и большие умы, и большие вложения, и людей много. Поэтому вместе это осуществимо, выполнимо. if you will give only 30 minutes day for thinking about this system, then everything will be possible. Only 30 minutes. No need money, no need nothing. Just think Вы how просто, we can go up there. вы просто медитируйте на эту миссию хотя бы, говорит, 30 минут в день. Не надо ни ваших денег, не надо вот как бы какого-то личного участия или там, не знаю, времени потраченного. Просто 30 минут вы думаете о том, как осуществить эту миссию. И обязательно придет ответ, и Господь в сердце вам ответит, что вы можете сделать. Understanding? Понятно? Yes. So please think what should we do and make some system, and somebody wants to talk with me anytime. My contact also in both group, general group and disciple group also. They can contact me direct of Baby Krishna Priya Dhara also. Если у вас есть какие-то мысли по этому поводу, какие-то соображения, вы можете напрямую писать Гуру Махараджу или же мне, как его помощнице Кришна Приятари, что мы можем сделать, как мы можем помочь нашему гуру в этой миссии. Я даже не скажу в его миссии, я скажу, наверное, в нашей миссии, потому что так и есть. Мы идем за ним, и мы действительно сейчас как одно целое, как один организм. So have somebody any ideas? Если у вас есть какие-то идеи, да, какие-то соображения, какие-то мысли по этому поводу. Yes, we need to think about all this. I think that people now listen to you, yes, and they need time. Think about this. Yes, because no only non-serious people can immediately give all. No, I'm not telling information. tell Yes. this immediately. I'm telling yes. Yes. Я говорю, только несерьезные люди могут сразу же давать Not какие-то topic. This идеи, topic is very не big topic. обдумав. Yes. Ну, как бы, знаете, как обычно есть такие, вспоминаю из университетов, да, то есть выскочи, которых там куча идей, и все только пустословие, потому что как бы пустое очень сильно громко звенит. Любая идея, она требует времени для того, чтобы ее обдумать, как-то выносить, да, то есть как бы чтобы она улеглась, чтобы вы почувствовали ее, чтобы вы срослись с ней, чтобы вы проникли в нее, да, чтобы она проросла в вас. И тогда появляются идеи, тогда появляются мысли, появляются пути, Господь показывает путь, как это возможно сделать. Аллочка, Да, пожалуйста. это Люба. Да, Скажи, Люба. пожалуйста, у нас был вопрос уже как бы сложившийся, напечатать книгу с мантрами, он решен? Нет, еще не решен. Давайте начнем с него. Это самое простое и быстрое, и это надо сделать. Я могу заняться. Ты можешь заняться, Конечно. напечатать книгу, да? Да. Люба now told that she can do this, publish your book. It's the like first step. Liba, you remember one day you saw some dream and you Yes. shared your dream to me, but I didn't you answer. You share me like this. You was preparing some project for some temple, remember? Yes. I was thinking I will tell you this your dream according the time.
Okay. Therefore, I that's- didn't answer you. That's the next thing. I can construct. I can be the project manager for the for the construction. Yes, I love Либа this. is great Yeah. builder любой конструкции, большой строитель. So, I love великий. this. Yes. Construction is my passion. Liba have some question to me. Then I told to Liba, you will receive your answer in your dream. Then Liba see their dream. Liba making some very big project of big temple. Yes, yes, Да. exactly. И может даже не 1, а 108, Люба. Там просто сон не поместился, понимаешь, что все 108 ты увидела. Времени Да, было. но я помню, что я строила храм, и что-то у меня там не получалось. Liba Ничего, asked с me, Божьей помощью. what it means. Then I didn't answer to Liba because I was thinking that according the time I will give answer. Наверное, время пришло. Это именно то. Until this moment, the question is question. Everything is depends on God. Да, все зависит от воли Бога. So let's start from the book. This is Yes, something okay. which is close I need, and I need to write 2-3 pages. Maybe I can do this. And then I will send you. okay. Okay. Thank you so much. And please try to think about this because everybody have their own mind, own intelligence, own thoughts. So please Пожалуйста, share to каждый each other. подумайте про это, потому что у каждого из нас мы же индивидуальные души, да, то есть у нас есть параматма, которая одинакова у всех, но есть индивидуальная душа, чем мы отличаемся друг от друга, вот этой нашей природой. Поэтому у каждого могут быть свои идеи, свои соображения, свои какие-то мысли по этому поводу. Поэтому Гуру Махарадж говорит, подумайте над этим вопросом, вот, как это возможно осуществить, и как помочь Гуру Махараджу построить 108 храмов, потому что мы должны начинать это уже, я так понимаю. Yes? So Да? thank you for everyone for listening me. Спасибо большое всем за то, что слушали меня. Thank you very much, Guru Maharaj. Jai Shri Ram. Jai Shri Ram. Jai Shri Ram.